Атмосфера жаркого лета, мистика темных японских улочек и фантастические образы, сменяющие друг друга словно во сне. Фольклор, джаз, вокалоиды. И это все в творчестве одного человека. В русскоязычном вокалоид-комьюнити о Шеннон почти не знают, хотя его композиции очаровывают не хуже, чем у мастодонтов жанра. И поверьте, стоит вслушаться в его песни однажды, как обратного пути уже не будет. Потому что они звучат так. Если бы меня попросили охарактеризовать творчество Шеннон в одном предложении, я бы сказала, что это кропотливо проиллюстрированная, разнообразная и невероятно въедливая музыка с плавающей динамикой. Мне трудно определить точный жанр, к которому ее отнести, но я бы сказала, что это совокупность электроники, джаза и индастриала. Свою первую песню Шеннон опубликовал в конце 2017 года, и уже тогда наметилась основная тематика его дальнейших работ, а именно осмысление концепции жизни и смерти. Те, кто смотрел мое видео о Цукуйоми, сейчас, наверное, подумали: так вот в чем дело. Но Шеннон и Юри Канон рассматривают тему смерти с принципиально разных углов, и единственное, чем схожа рассказанная ими история, это разве что культурный контекст. Кроме того, помимо собственной музыки, Шеннон самостоятельно делает анимационные клипы для своих песен. Судя по его твиттеру, на него в этом плане сильно повлияло творчество другого вакапи — Хромаки Гаха. Тем не менее, их стили как в музыке, так и в анимации сильно различаются. В визуальном плане Шеннон уделяет большое внимание антуражу, иногда до мелочей воспроизводя некоторые реальные локации, но добавляя в них капельку потустороннего, что, как по мне, превращает просмотр его видео в невероятное мистическое приключение. Но давайте ближе к делу. В конце марта этого года у Шеннон вышел первый полноценный альбом, на создание которого было положено 6 лет кропотливого труда. Это событие сподвигло меня вернуться к его музыке, и благодаря этому мой канал сейчас завален переводами его песен. Я, знаете, имею своего рода слабость к историям, рассказанным полунамеками. Дайте только слегка в них зарыться, а потом можете уже и не откапывать. Поэтому я обязана вас предупредить, что остальное видео будет жутко душным. Я буду прикапываться к каждой мелочи, за которую увижу хоть какой-нибудь посыл. Ну и да, разбор песен вышел очень субъективным, потому что я никак не могу забраться в голову к автору и узнать, что же он на самом деле имел в виду. И, по традиции, советую сначала все же послушать альбом. Это правда поможет с погружением в то, о чем я буду сейчас рассказывать. Сперва поговорим о названии альбома. Оно звучит как «Дайчи Шочо Тайкей», или дословно «Первая система символов». Оно в полной мере отражает подход Шеннон к творчеству. Ни его мелодии, ни его тексты не говорят со слушателем напрямую. Даже анимация, которая в этом плане чуть более прямолинейна, и та этого не делает. Главная цель его песен — сформировать у вас в голове ту самую систему символов, только разобравшись в которой можно уловить смысл рассказанной истории и посыл автора. Также название, вероятно, соотносится с порядком символического из психоаналитической теории Жака Лакана, к которой Шеннон довольно часто делает отсылки. Упрощенно говоря, символическое, наряду с воображаемым и реальным, составляет часть человеческого бытия. Конкретно символическое выражается в языке, которым человек описывает себя и окружающий мир, поскольку язык представляет собой не что иное, как систему символов, что и отражено в названии. Структурно альбом можно разделить на 3 самостоятельных сюжета, происходящие в едином пространстве. Это история о поиске истока, о путешествии в иной мир и о чувстве вины перед умершим. В каждой из историй есть 2 ключевых персонажа, итого их 6. С ними я буду вас знакомить по мере объяснения происходящего в клипах. И да, в дальнейшем я буду обозначать песни их адаптированными названиями, чтобы облегчить себе произношение, а вам просмотр. Если запутаетесь, можете возвращаться к этому моменту и сверяться.
История, открывающая альбом, ограничивается только одной песней под названием «Археология рыб». Она рассказывает нам об экзистенциальных поисках героя через параллель с палеонтологическими исследованиями. В ней фигурируют два персонажа – темноволосый мальчик, который пишет картину в океанариуме, и мальчик со светлыми волосами и сумкой через плечо. Имен у них нет, поэтому назовем их художник и ныряльщик. Художник, судя по всему, пытается найти ответ на вопрос, в чем состоит цель его существования. Его самопознание происходит через творчество, и захвативший его разум образ огромной акулы перерождается в целый подводный мир, частью которого является ныряльщик. Может быть, он был выдуман с нуля, а может, имел реальный прототип в жизни художника, мы не знаем. Но ныряльщик тоже занят поисками цели и истока жизни. Притом в своих изысканиях он закопался настолько глубоко, что добрался аж до рыб и древних подводных ящеров. В качестве связующего образа между ним и этими доисторическими организмами выступает огромное дерево, напрямую названное в тексте древом жизни. Этим, как мне кажется, Шеннон подчеркивает единство людей со всеми обитателями Земли, не только эволюционное, но и духовное. Примечательно, что в песне проговаривается даже геологический период, которым заинтересовался ныряльщик. Это последний период мезозойской эры, меловой. Если мы взглянем на кривую Сипкоски, то в конце мелового периода обнаружим огромный спад в разнообразии морских организмов. Он соответствует одному из крупнейших вымираний в истории Земли, притом не только в море, но и на суше. Именно во время него исчезли все динозавры, исключая птиц. Этот факт нам еще пригодится в дальнейшем, поэтому советую его запомнить. Весьма возможно, что морское царство, которое мы видим, символизирует собой мир мертвых, и поэтому оно так похоже на реальность. В таком случае рыбы — это как бы души умерших, а акуленок, возможно, представляет собой душу ныряльщика. Хотя единственное, что подтолкнуло меня к такому выводу, это схожесть их взгляда и цвета глаз. Еще один интересный момент скрывается в личности существа, к которому обращается лирический герой песни. Он говорит, что был избран неким тобой, и поэтому появился на свет, но сам не знает его имя. Зная о пристрастии Шеннон к психоанализу Жака Лакана, можно предположить, что этот абстрактный «ты» — это обращение к матери от новорожденного ребенка, поскольку он буквально родился на ее глазах и, можно сказать, выбрал ее. Да и имени ее он, впрочем, тоже не знает, потому что еще не мыслит такими категориями. Однако есть и вторая, менее мудреная версия, в которой «ты» — это мир, вмещающий всех живых существ. В творчестве Шеннон проскакивает буддистская идея о том, что мы рождаемся не случайно, а как бы сознательно выбираем мир, в который приходим, а этот мир выбирает нас в ответ. Не скажу, что эта идея мне особенно близка, но к портрету Вселенной, созданной Шеннон, она определенно добавляет штрихов. Вторая история представлена тремя песнями: «Подземная сухопутная рыба», «Свет, сошедший в мир иной» и инструментальной композицией о смерти. Первая, «Подземная сухопутная рыба», по словам самого Шеннон, является его любимой. И она, как мне кажется, имеет как минимум два прочтения. В первом случае рыба выступает образом духа покойного, немого и неспособного ступить на землю или коснуться живых людей. Этот дух стремится попасть к храму, однако никак не может его достичь. Дело в том, что территория синтоистских святилищ считается чистой, то есть избавленной от всего, что хотя бы косвенно связано со смертью. Поэтому в святилище могут находиться только ками, то есть божества, и живые люди, прошедшие ритуалы очищения. По этой же причине движение в сторону храма может быть понято как стремление к перерождению. Дополнением к этому служит образ белых лилий, символизирующих чистоту и обновление. Он подчеркивает желание душ умерших быть прощенными и очищенными, и тем самым заслужить возрождение в новом теле. Второе же прочтение песни более буквальное. Рыба — это древний вымерший предок, который покоится глубоко под землей. На это намекает фраза о птицах, которые дышат жабрами. Вне контекста она кажется абсурдной, так как мы все примерно понимаем, как работает дыхание у птиц. Но в данном случае жабры — это метафора эволюционной связи. В пользу буквального прочтения свидетельствует и главный визуальный образ клипа — латимерия. Какое-то время ученые были уверены, что латимерия — это очень архаичный вид, который почти не изменился за время своего существования.
Впоследствии это оказалось не совсем так, но что действительно верно, так это то, что ее относительно близкие предки стали прародителями всех наземных позвоночных. Латимерию сопровождает призрак маленькой девочки. Эту девочку зовут Нами, и ее мы повторно встречаем в клипе «Свет, сошедший в мир иной», вместе со вторым персонажем по имени Наги. Их история представляет собой аллюзию на миф о путешествии бога Идзанаги в Йоми, мир мертвых. К нему отсылает даже название песни, поскольку дословно Йомикудари но Хи означает свет, спускающегося в Йоми. По легенде, Идзанаги и Идзанами были первыми богами, сошедшими на землю, и от их союза родились многие земные божества. Но, родив бога огня, Идзанами тяжело заболела и умерла. Идзанаги же отправился на поиски жены в царство мертвых Йоми. Он находит ее, и она даже не особенно против возвращения, но просит мужа пока не смотреть на нее. Тем не менее, Идзанаги ослушивается и зажигает маленький огонек, после чего, увидев Идзанами мертвую, в ужасе сбегает и забирает вход в Йоми большим камнем. После его побега Идзанами угрожает мужу, что теперь будет убивать по 1000 людей в день, а Идзанаги обещает сделать так, чтобы ежедневно рождались уже 1500. Вот так в разборках богов разменной монетой снова становятся люди. Если смотреть на текст второй песни через призму этой легенды, то сразу становится понятно, что это за огонь, пылающий десятки тысяч лет, и почему он связан со смертью. Это тот самый огонек, зажженный некогда в Йоме, из-за которого Идзанаги и Идзанами обрекли людей постоянно рождаться и умирать. Жертвой этого проклятия смерти и пала Нами, девочка из клипа. А Наги, тоскуя по ней, пытается добраться до подземного царства, словно Идзанаги или Орфей. Но тем самым он насылает на себя чудовище в виде тени скелета динозавра, который воплощает собой страх смерти и чувство утраты. Но ближе к концу песни Наги все же принимает, что смерть является неотъемлемой частью жизни, и этим освобождает дух Нами. Отдельно хочу отметить образ падающего астероида из клипа. Наверное, эта связь кажется очень странной, но я соотношу его с метеоритом, который, по одной из версий, уничтожил динозавров. Здесь-то нам и пригодится мелпалеогеновое вымирание из археологии рыб. Как мне кажется, Шеннон тесно связывает его с идеей перерождения. Динозавры вымерли, но благодаря этому господство на Земле захватили млекопитающие, к которым относятся и люди. Последняя история охватывает большую часть альбома и рассказывает нам о взаимоотношениях двух младшеклассников. Одного из них, мальчика с желтыми глазами, зовут Карасу, то есть Ворона. По аналогии с ним, второй получил от Шеннон прозвище Хита, то есть Человек. Впервые мы встречаем их в песне «Ночная прогулка». Хита страдает бессонницей и от нечего делать гуляет по ночному городу, по его словам, в поисках гравитационной аномалии. Ночной город кажется ему совершенно другим местом, нежели дневной. Сразу заметно, что тьма и чудовища, которых она в себе таит, пока его не пугают. Он просто надевает наушники и не замечает ничего вокруг себя. На одной из таких прогулок он встречает Карасу. Сперва они ведут себя по отношению друг к другу вполне дружелюбно, однако вскоре начинает происходить всякая чертовщина. Сила тяготения меняет знак, и все вокруг начинает подниматься в воздух, а сам Карасу оборачивается вороной. Реальность происходящего в данный момент вопрос, конечно, спорный, но, как по мне, в мистическом мире Шеннон все что угодно может быть одновременно и фантазией, и отпечатком действительности. Из песни «Наша последняя битва» мы знаем, что Хита и Карасу какое-то время были хорошими друзьями. Они вместе проводили время после школы, играли и веселились. Но, как и у всех друзей, у них были ссоры. И одна из них разгорелась в настоящий конфликт, в котором ни Хита, ни Карасу не желали проигрывать. Возможно, спустя некоторое время он бы поутих сам собой, да только вот чего у них не было, так это времени. Потому что однажды, в жаркий июльский денек, Карасу попадет в ДТП на пешеходном переходе, а Хита, скованный страхом, будет просто наблюдать, как тело его друга истекает кровью, точь-в-точь как трупик раздавленной машиной птицы, которые частенько попадаются на дорогах.
История самого Карасу чуть глубже раскрывается нам в песне «Хочу столкнуться со страхом», но чтобы ее объяснить, мне вновь придется немного пересказать вам идеи Жака Лакана. Так, эпизод, где Карасу смотрит на свое отражение, вероятно, соотносится с лакановской стадией зеркала. Эта стадия описывает особенности становления личности малыша, когда он начинает узнавать себя в зеркале. Лакан связывает этот момент с привязкой отражения к воображаемому «я» в разуме ребенка. Но при этом воображаемое «я» является продуктом ложного опознавания, поскольку малыш уже видит себя как целостный объект, но еще не чувствует себя таковым. В качестве противоположности цельного воображаемого «я» Лакан выделяет фантазию о расчлененном теле. Эта фантазия представляет собой первобытный страх смерти, страх того, что нечто, находящееся внутри человека, попытается разорвать его на части и тем самым убить. В случае Карасу оно принимает форму мальчика с белыми волосами, которого я обозначу как близнеца. Близнец в клипе сопоставляется со скелетом динозавра, что отражает архаичность фантазии о расчлененном теле. Сражаясь со своим страхом, Карасу не чувствует под собой никакой опоры, что выражается в виде уже знакомой нам гравитационной аномалии. Тем не менее, полной победы в конце не происходит, и образ динозавра, а вместе с ним и страх, остаются внутри Карасу. Отмечу также, что в клипе ясно показано, что близнец не может войти в храм, а значит принадлежит к миру мертвых. Весьма вероятно, что когда-то он все же был жив и буквально был близнецом Карасу. Если рассматривать его с такой стороны, то мне больше всего импонирует версия о синдроме исчезнувшего близнеца, когда во время многоплодной беременности один из эмбрионов поглощается организмом матери или вторым эмбрионом. Это могло бы объяснить, почему в видео методично демонстрируются искаженные кадры с УЗИ, где лишь один ребенок имеет человеческий облик, и почему близнец описывается как тело, не знавшее любви. К тому же, знание самого факта о наличии такого близнеца могло бы оказать резко негативное влияние на психику Карасу и спровоцировать его на саморазрушительный поиск утраченного «я». Примечательно, что в текст вплетена еще и детская народная песня Торенсе. Торенсе японские дети поют во время игры, которая отдаленно напоминает русский ручеек. Один из участников просит разрешить ему пройти к храму Тензина. Его не пускают, и тогда просящий говорит, что ему нужен амулет для празднования 7-летия дочери. Дело в том, что из-за повальной детской смертности в старой Японии дети до определенного возраста считались частично принадлежащими к потустороннему миру. Мальчики полностью переходили в мир живых по достижении 5 лет, а девочки по достижении 7. Поэтому мотив Торенсе подчеркивает переходные состояния Карасу, находящегося на распутье между двумя мирами. Но давайте все же вернемся к Хито, поскольку его история еще не окончена. Смерть Карасу оставила неизгладимый шрам на его душе, и Хито изо всех сил старается выместить из своей памяти воспоминания о нем. Эскапизм Хито находит выражение в образе динозавра из песни «Страшно большой динозавр». Выбор этого образа лично мне довольно близок, потому что в начальной школе я тоже была одержима динозаврами. Вероятно, это какая-то общая черта у детей по всему миру. Так или иначе, с течением времени воображаемый друг динозавра начинает расти и преображаться в кровожадного монстра, который превращает жизнь Хито в фильм-катастрофу. Он начинает крушить города и нападать на электростанции, словно пытаясь разрушить мир, который Хито в глубине души ненавидит за его несправедливость. Образ Карасу начинает постепенно проступать сквозь динозавра, и чувство вины за то, что он так и не помирился с другом, вновь начинает мучить Хито. Так рождается монстр из 7 недель, которого Шеннон называет Нанацуме-сама, или по-нашему Семиглазый. Судя по описанию с концепт-артов, Нанацуме-сама в мире Шеннон — это нечто вроде злобного химерического духа, воплощающего собой нечистую атмосферу местности, в которой кто-то скончался. Он — чудовище с того света, которое пришло по душу Хито и теперь не отпустит его, пока на нем еще остались следы смерти Карасу. Здесь я сделаю еще одно лирическое отступление и расскажу немного о буддийском трауре. Согласно поверьям, в течение первых 7 недель после смерти душа человека подвергается суду, и по истечении них определяется, ждет ли ее перерождение. Поэтому в течение этого срока традиционно проводится несколько поминальных служб, последний из которых происходит на 49-й день после смерти. В некоторых семьях именно в этот день проводятся похороны праха, который до этого находился вместе с семьей.
Если пытаться провести грубую аналогию с православием, то буддийская церемония на 49-й день чем-то схожа с роковинами. И, как мне кажется, Шеннон делает акцент на этом сроке не только для того, чтобы уверить слушателя в том, что Карасу ждет возрождение. Он показывает важность периода горевания в первую очередь для живых. Эти 7 недель даны людям для того, чтобы выплакаться и выразить всю боль от утраты, а затем вернуться к нормальной жизни. Потому что смерть одного человека не означает, что с ней заканчивается и жизнь его близких. Для этого Карасу и просит Хита навещать его на могиле, просит приносить цветы и менять у них воду. Карасу просит не для себя, а ради самого Хита. Ведь приняв его смерть, он избавится от сожаления и чувства вины, и не обязательно для этого навсегда забывать об умершем. Но сам Хита пока что этого не понимает. В песне «Горе» он напрямую выражает желание, чтобы воспоминания о том лете и о существовании Карасу покинули его. Он пытается притвориться, что даже рад, что Карасу ушел так рано, и они не успели сдружиться еще теснее. Однако важнее другая деталь, которая открывается нам на последних кадрах клипа. На них Хита предстает в школьной форме, что знаменует его переход из начальной школы в среднюю. А по ту сторону камеры в такой же форме стоит Карасу, хотя, казалось бы, к тому моменту он давно уже покоится в могиле. Моя первая трактовка финала заключается в том, что Хита так и не смог до конца смириться с гибелью Карасу, и поэтому до сих пор представляет, будто бы его друг жив. Он пытался забыть его, но у него не получилось, и теперь он накладывает его образ на других людей, чтобы хоть как-то уменьшить боль от утраты. Либо же, если придерживаться более фантастической версии, Карасу никогда и не был до конца человеком, на что нам намекают сцены с гравитационной аномалией и эта ухмылочка за секунду до смерти. В таком случае его гибель на глазах у Хита была ничем иным, как тем самым испытанием, которое упоминалось в нашей последней битве. Ведь Карасу, как существо пограничное, может свободно перемещаться между миром мертвых и миром живых. Давай, вошли и вышли. Приключения на 20 минут. Но если вам больше по душе хэппи-энды, то есть и третья версия. Возможно, Карасу никогда и не умирал, а все трагические события прошлых песен были просто сном собаки. То есть все они были созданы воображением Хита в ответ на чувство вины за то, что он пожелал своему другу смерти. И весь этот ужас с кадрами ДТП, кремацией, разрушением мира на самом деле были лишь выражением раскаяния за этот поступок. На самом деле, я и сама не знаю, какой из этих 3 вариантов считать каноничным. Они все как будто бы равнообоснованы. Поэтому здесь я оставлю вам полную свободу выбора. И, наконец, перейдем к разбору символов. Начну я, пожалуй, с животных-спутников, которые играют особую роль в повествовании. Давайте вспомним рыбу, которая сопровождала художника и ныряльщика в археологии рыб. Судя по форме и окрасу, это, скорее всего, китовая акула, которая, к слову, на данный момент относится к вымирающим видам. В клипе, когда ныряльщик начинает тонуть, акуленок спасает его и выносит на поверхность. В процессе он даже получает шрам, который потом видит художник уже у взрослой акулы. В этом, как мне кажется, выражается мотив мирного сожительства со всеми живыми существами, который Шеннон методично развивает в течение всего альбома. Ну и мотив перерождения, если думать об этой акуле как о душе ныряльщика. Следующее важное животное – это черный кот, который впервые украдкой появляется в подземной сухопутной рыбе, а затем следует по городу за Хита. Зовут котика Кура, то есть черный. Да, Шеннон дает своим персонажам очень оригинальные имена. Появление кота знаменует истончение границы с потусторонним миром, а Кура и Хита пытаются уберечь друг друга от опасности, которые он таит. Можно было бы подумать, что Кура — это что-то вроде альтер-эго для Хита, но это не совсем корректно. Образ кота в данном случае более привязан к городу, и он скорее выступает в качестве проводника между двумя мирами, импровизированного волшебного помощника из сказок. И, продолжая параллель с фольклором, перейдем к последнему из 3 ключевых животных – вороне. Здесь замечу, что ворона в японской культуре играет схожую роль, что и ворон в культуре народов России.
В старой Японии люди верили, что вороны переносят на своих крыльях души умерших, а их карканье предвещает близкую смерть. Впрочем, как будто от птиц, которые не брезгуют падалью, ничего другого и не ожидается. Но ворона в альбоме не является самостоятельным персонажем. Она составляет часть образа Карасу, и в клипах он предстает перед нами в виде этакого тройного оборотня, имеющего форму человека, вороны и динозавра. Ворона подчеркивает его близкий контакт со смертью, а динозавр, помимо смысла аналогичного вороне, несет смысл перерождения и природного возмездия. Но дополнительно о динозавре мы поговорим чуть позже, а сейчас обсудим устройство мира и антураж в клипах Шеннон. Если судить по комментариям на Ютубе, первое, что цепляет людей в творчестве Шеннон, это яркая атмосфера лета, присутствующая в каждой его песне. Шеннон создает ее не только описаниями, но и при помощи цветовой палитры, пейзажей и, самое главное, звуков. Может быть, когда-нибудь в своей жизни вы оказывались в жаркий июльский день на лугу и слышали, как гудит воздух от стрекота кузнечиков. Похожая трескотня каждое лето наполняет и всю Японию, только ее источником являются не кузнечики, а цикады. Да и в целом, цикады, пожалуй, одно из наиболее узнаваемых насекомых в Японии, потому что ловля их – одно из традиционных развлечений для детей на каникулах. Но помимо этого, цикады обладают одним интересным свойством, которое превращает их не только в символ лета, но и в яркий образ перерождающейся души. Дело в том, что во взрослой форме цикады живут порядка 4-6 недель, однако их нимфы развиваются в земле от 13 до 17 лет. Зная об этом, очень легко провести параллель с загробной жизнью, по сравнению с которой жизнь земная всего лишь мгновение. Другая интересная деталь, которую Шеннон часто вписывает в свои видео, это дорожные зеркала. В России их увидишь нечасто, но, судя по всему, в японских городах с их узкими извилистыми улочками подобные приспособления весьма популярны. Пересечение дорог в силу своей лиминальности во многих культурах окутаны мистикой, и в фольклоре часто выступают границы между мирами. Дополнительный символизм дорожных отражателей я вижу в том, что они всегда появляются в сдвоенном виде, и одно зеркало как бы повернуто в мир живых, а другое в мир мертвых. Схожий смысл несет в себе и образ Торий. Мы уже говорили о различиях чистого и нечистого в синтоизме, и как раз с помощью Торий отмечается граница между чистой землей святилища и нечистой землей вокруг. Но Тории также связаны с птицами, поскольку иероглиф Тори, то есть птица, буквально содержится в их названии. В азиатской шаманской традиции не только вороны, но и в целом любая птица, особенно хищная, воспринимается как перевозчик в мир мертвых. Таким образом, Тории — это не только проход на святую землю, но и ворота в иной мир, хотя, казалось бы, нечистая смерть должна быть им чужда. Еще я бы хотела немного поговорить об особенностях урбанистической составляющей видео Шеннон. Как я уже говорила, его последние анимации отличаются большой дотошностью. Доходит до того, что перемещение хита в электричестве из динозавров происходит по реально существующему маршруту среди реально существующих домов. Однако мир Шеннон не совсем идентичен нашему. Так, например, Осака на дорожных знаках названа метрополией, хотя на данный момент она имеет только статус префектуры. План о преобразовании Осаки в метрополию дважды выдвигался на референдум и дважды был отвергнут. То же касается и некоторых объектов энергетической инфраструктуры, подробно показанных в том же электричестве из динозавров. И хотя, к примеру, ТЭС в промышленном комплексе города Сакай существует и поныне, ТЭС Кайнан, промелькнувшая на одной из карт, в 2019 году была выведена из эксплуатации по причине нерентабельности. Примечательны и две атомные электростанции АЭС Хидака и АЭС Комодо. Они так и не были построены, хотя их проекты и рассматривались в 70-е годы. Проект АЭС Комодо отменили почти сразу, в 1979 году, а вот насчет АЭС Хидака общественные баталии продолжались вплоть до 2005 года. И пока мы не отошли от темы АЭС, поскольку это вроде как сфера моего профессионального интереса, отдельно хочу прояснить эпизод, где динозавр нападает на реакторный блок одной из них. Причина того, почему динозавр крушит ТЭС, нам вроде бы понятна, ведь на ней буквально сжигаются его мертвые собратья. Хотя фактически это не совсем точно. В любом случае, АЭС тут, казалось бы, ни при чем.
Уран-то как бы вообще не органический. Но здесь в игру вступает культурный контекст Японии и их сложные отношения с атомной энергией. Образ динозавра, разрушающего города и электростанции, отсылает нас к знаменитому персонажу Токусацу – Годзилле. В оригинальном фильме 1954 года Годзиллу пробуждает взрыв водородной бомбы, и она как бы воплощает собой природную месть за надругательство над планетой. Образ Годзиллы был сформирован преимущественно двумя событиями, наложившими отпечаток на японскую культуру тех времен. Это всем известные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки, а также испытания ядерного оружия на атомном полигоне Бикини, которые известны уже более узкому кругу людей. Но также нападение на АЭС из океана прочно ассоциировано с Фукусимой, пострадавшей от цунами в 2011 и оставившей на японском обществе шрам, сравнимый с Чернобылем для нас. И если смотреть в этом контексте, то нападение динозавра – это уже не столько месть за собратьев, сколько акт возмездия за весь ущерб, нанесенный природе человечеством. Вообще, экологический посыл прослеживается по творчеству Шеннон довольно четко. Образ китовой акулы в археологии рыб, вероятно, выбран был им не случайно, ведь этот вид находится под угрозой вымирания, в том числе по вине человека. А через то же электричество из динозавров Шеннон как бы укоряет людей за то, что они цинично уничтожают все вокруг себя и бесконтрольно потребляют полезные ископаемые. Отдельно я бы хотела поговорить о звучании, которое создает Шеннон. Как я уже говорила, мне его музыка напоминает смесь электроники и джаза с нотками индастриала, но с этим пространным описанием сложно передать то музыкальное разнообразие, которым он окружает слушателя. Сложное переплетение мелодий в археологии рыб и минималистичная простота горя воздействуют на эмоции с приблизительно равной силой, и это то, что мне очень тяжело рационализировать. Шеннон одними только созвучиями уже передает настроение и чувства, вложенные в композицию, поэтому даже его минусовки ощущаются цельными произведениями. Его гармонии складываются в непостоянную, труднопредсказуемую, но логичную последовательность. Привычная мелодия в любой момент может свернуть в совершенно другое русло, а затем неожиданно, когда они уже забыли, вернуться обратно. И это, безусловно, пленяет. Если же пытаться выделить главные инструменты, которыми пользуется Шеннон, то первыми приходят на ум фортепиано и синты. Как правило, именно они задают общий настрой песни. Исключениями будут, пожалуй, только «Ночная прогулка», «Страшно большой динозавр» и «Наша последняя битва», в которых довольно много электрогитары. Ну и, конечно, полностью акустическое горе. При этом наблюдается некоторая закономерность, что если в песне нужно нагнать жути и мистики, то Шеннон использует клавишные, а гитары передает более яркие и живые моменты. Но также огромную роль в итоговом звучании играют перкуссия и различные звуковые сэмплы, что и наводит меня на мысль об индустриальности музыки Шеннон. Помимо стандартного басового бита, он обильно снабжает песни щелкающими и тикающими звуками, превращая музыку в затейливый механизм. Как будто где-то за спиной у слушателя спрятаны часы, которые то и дело подгоняют. «Поторопись, время уходит». Звуки у Шеннон создают нарратив не хуже, чем слова или анимация. С помощью звука он не просто добавляет оттенки, а полноценно описывает происходящее. Мы уже говорили о стрекоте цикад, но Шеннон использует не только его. В археологии рыб он воспроизводит пение китов и бульканье воды. В «Семинеделях» имитирует тяжелый стук сердца и чавканье то ли грязи, то ли плоти, а в электричестве из динозавров подражает, собственно, электричеству. Также Шеннон намеренно делает голос Гуми более роботизированным и механическим. Странно это говорить по отношению к классическому вокалоиду, но вообще-то, на момент своего выхода Гуми была самым живым и реалистично звучащим войсбанком. Используя этот ход, Шеннон словно искусственно состаривает свои песни. Они звучат, как будто уже многое пережили, заржавели и немножко рассыпались. Но, тем не менее, они по-прежнему звучат. Ну что ж, наше долгое и душное приключение наконец подходит к концу. Интересно, сколько из вас все же досмотрели до этого момента? Вы просто герои в моих глазах. Так или иначе, мне осталось только подытожить все разговором о том, какие темы поднимает этот альбом и как он воздействует на меня лично.
Первая и главнейшая тема во всем творчестве Шеннон — это, как уже не раз было сказано, восприятие смерти и переживание утраты. Говоря словами самого же Шеннон, только пережив чью-то смерть, человек начинает задумываться о том, как устроен мир. И ведь действительно, многие люди не воспринимают свою жизнь всерьез до тех пор, пока не осознают в полной мере ее конечность. Да и даже осознав, человек может просто замереть, впасть в паралич, потому что вместе с идеей смерти всегда приходит мысль о том, что все, что мы не совершим за жизнь, по сути, тщетно. И концепция перерождения, также неоднократно затронутая в песнях Шеннон, пытается как-то разрешить эту бессмысленность бытия. Все живое оставляет за собой след, как ментальный в памяти людей, так и физический в виде органики. Метафора динозавров, обратившихся в нефть, а после в электричество, как раз об этом, как и скелеты древних ящеров, покоящиеся на дне океана. Люди оставляют за собой историю. Как свою личную, которая чаще всего затирается через пару поколений, так и общую, которая продолжает жить, пока существует человечество. Мы рождаемся, ходим по земле и умираем. Мы радуемся появлению одной жизни и скорбим, когда завершается другая. Мы окружаем друг друга любовью, ненавидим друг друга, разжигаем войны и прекращаем их. Это благодаря нам крутятся турбины, работают заводы и зажигаются лампочки. Огонь, вспыхнувший десятки тысяч лет назад, — это мы. Это наши жизни. И каждый из нас вправе решать, как поступать со своей. Вот о чем альбом Шеннон для меня. Но, может быть, для вас он значит нечто иное.